Друзья, всех приветствую, вы на канале Гараж 55. Появилась такая проблема, вот буквально дня 3-4 назад, кручу рулем и гудит ГУР. Поменял сразу масло по допуску, все как положено, но все равно гул вроде бы чуть уменьшился, но все равно также гудит. Поменял масло другого производителя, думал, может паленка, но опять также гудит. Давайте я вам сейчас покажу, если будет слышно на камеру. Заводим машину. Не знаю, вот будет слышно или нет. Вот так вот он гудит. Давайте выключу пока. Ну вот после двух замены масла с промывкой, естественно, ГУР также гудит. Можно было взять, конечно, другой насос ГУРа, но сейчас цены, знаете, какие. Вроде бы и недорого, но, честно сказать, дорого. И что я подумал? Короче, заказал я специальный состав для гидроусилителя. Вот только что забрал его с почты. Вот так вот отправили. Пришло она очень быстро, эта посылка, буквально за 2 дня, как я заказал. С этой компанией я уже как-то связывался. Даже, по-моему, я делал ролик. У меня были присадки для двигателя. С тех пор, кстати, вот вообще нареканий нету. Все хорошо. Ну, почему бы и нет? Думаю, попробую. Там цена, в отличие от импортных производителей, вот у этого состава раза 2-3 дешевле. Давайте сейчас ее распакуем. Пойдем в гараж, посмотрим, что они отправили. Я, честно говоря, вот сам еще не видел, просто эти замазал надписи. Посылка еще не открыта. И вот, кстати, насчет самих масел. Брал как положено по мануалу. Сначала брал Фэби 2 штуки. С одной промыл, другую залил. И также гудел, потом залил маннол. Ну, говорят, масло хорошее, именно вот по допуску подходит к этой машине. Но также гудит все. Давайте идем в мастерскую. Вот, друзья, такая посылочка. Давайте сразу ее откроем. Все хорошо упаковано. Вот такой вот состав. Называется Гидро 1. Так, написано, увеличивает давление до 10%, производительность до 15%, снижает трение в 3 раза, снижает расход энергии до 20%, снижает износ до 70%, увеличивает ресурс в 2-3 раза. Применять при замене масла, перед применением сболтать до исчезновения осадка, залить в агрегат, запустить и оставить работать в течение 10-15 минут. Трибологический состав, композиция Звезда 1, гидравлическое масло. Вот такой вот флакончик. То, что вот меня смутило, то, что у меня вот жидкость ГУР, она зеленого цвета. Ну, она как бы предназначена для жидкости красного цвета. Дома ничего страшного, максимум, что может произойти, немножко потемнеет сама жидкость просто и все. Сомневался бы я в том случае, если бы сразу, сейчас давайте я вам покажу. В прошлый раз я заказывал у них вот такие вот составы. Это пресс 1 для компрессора, спас 1 для двигателя, концентрат АР-27. И это для трансмиссии, для раздаток, для мостов. Вот после применения всех этих компонентов я вижу только очень положительные стороны вот этих вот составов. Никаких каких-то критических моментов я не заметил. Все только в лучшие стороны. Ничего не потекло, никакие сальники не разъелись, все нормально. Так, сейчас идем к машине. Я масло менять уж не буду, потому что вот за 3 дня я поменял уже 2 раза. Думаю, масло еще свежее. Просто залью вот этот состав. Так, откачаю вот равные вот этой части вот жидкости из бачка и залью туда вот эту вот жидкость. И сразу посмотрим, как он себя покажет. Итак, открываем капот. Сейчас что будем делать? Таким вот шприцом откачаю примерно 70 мл жидкости из бачка. Ну, она потому что по уровню. Хорошенько сболтаем и зальем вот этот состав полностью.
Ну вот залил я состав, бачок гидроусилителя. Давайте заводим машину. Вот после того, как мы залили этот состав, двигатель должен на холостом ходу проработать где-то минут 10-15. Ну уж я не буду вот это все снимать. Давайте я переподключусь, когда пройдет минут 15. Ну вот, друзья, прошло более 10 минут. Честно вам скажу, я сам удивился. Смотрите, вот. Вообще никакого гола. И руль, кстати, вот стал крутиться намного легче. Прямо чувствовать. Смотрите, вот одним пальцем кручу. Честно скажу, вот результат меня вот сильно порадовал. Но не знаю, вот посмотрим. Сейчас надо съездить кое-куда. Где-то километров 15, где-то 20. Ну вот время покажет. Давайте я сейчас съезжу по делам, потом еще раз переподключусь. Ну вот, друзья, доехал я до гаража. Никакого гола. Вообще он пропал. Если даже вот руль закручиваю до конца и держу, даже в таком случае нету вообще никакого гола. Раньше он вообще невыносимо гудел, если вот упереть его до конца руль. Даже вот он пропал. Ну вот, друзья, такой вот маленький флакончик решил все мои проблемы. Вот я не буду выкидывать, на всякий случай, если придется заказывать, чтобы знать название. Кому интересно, все равно, конечно, спросите в комментариях. Оставлю ссылки под этим видео, в принципе, пользуйтесь. Не знаю, вот пока проехал около 20 километров, все идеально. Даже при первой замене масла, при второй замене масла ничего не менялось, все так же было. Вот после этого состава, даже сами видели, руль крутится намного легче. Раньше одним пальцем было его тяжеловато крутить. Но сразу говорю, что такие вот трибологические составы, они не подействуют на те агрегаты, которые уже полностью в хлам изношены. Вот у меня ГОР замечательно работал какое-то время, было все нормально, и начал появляться гол. Ну, можно было бы разобрать этот ГОР, и как бы там, может, перевернуть лепестки, не знаю, если износ незначительный. Просто вот на данной машине это делается очень тяжело, как бы конструкция двигателя такая. Так вот, а если даже у вас обычная машина, не знаю, думаю, стоит залить, ничего страшного. Вот даже если даже отличался свет, я все равно залил. Там немножко потемнела как бы сама жидкость в бачке, но незначительно. Ничего сложного. Вот слил вот столько жидкости от уровня. И залил вот это вот, как бы пропорции равны. Дал поработать 10-15 минут на месте и поехал. Пользовался как обычно в режиме, как и описывает сам производитель. Вот так вот, друзья. Так что пользуйтесь. Вот вам лайфхак. Просто тут один был подписчик, вроде бы Алексей Земский, если не ошибаюсь. Он раза 3, наверное, писал мне в комментариях, под всеми видео, можно сказать, если я не ошибаюсь, но, по-моему, Алексея его звали точно. Он писал, что канал называется «Гараж», а что про машины, никаких там лайфхаков, ничего нету. Вот, чисто из-за этого решил снять вот это вот видео. Вот так вот, друзья. Ну все, всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал, жмите колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.